2022 год. 2 апреля. Короткое видео. Занимаюсь ремонтом бензопил уже более 6 лет. Короткое видео. Это моя мастерская. Кто-то говорит рабочка, кто-то говорит офис. Я называю это просто мастерской. Это моя мастерская. Делал для себя. Есть компьютер, интернет, печка, отопление дома. У меня тут же также тепло. Зимой 22 градуса, на улице минус 10. Вешалка, мини-погреб, подвал из-за близких грунтовых вод. Интернет. Это мой опрыскиватель для сада. Это моя пила. Как некоторые говорят, тут выставят целый арсенал. У меня одна пила, но она пила. Мой арсенал цепей. Мне больше не надо. 5 в запас. Мойка. Горячая, холодная вода. Выход на улицу. Выход. Мой сад. Елочка и алоэ. Вот как-то так. Бардак. Да, бардак. Но он творческий.